Всем привет, мои няшки поняшки. Сегодня у нас будет конкурс. Опять. Сегодня вы должны будете нам нарисовать любой рисунок LPS из спони. LPS спони. Я думаю, это будет очень красиво у вас получится. Напишите э, на, на конкурс Бахтияр Вергиев. Да, я это оценю. Первое место занимает занимает ЛПСика Фелитвинка, который в, я в последнем видео показывала. Ну, в, не в последнем видео, а во втором конкурсе. Да, и надо написать конкурс номер три. Да, на канал Бахтияр Вердиев. Нужно подписаться на мой канал, сделать рисунок ЛПС э, и пони. Эм, победителей будет три. Первое место фиолетовенькая лпс Я уже во втором видео конкурсе э, уже это показывала вам, какая она будет. Второе место занимает вот такого тойсика. Третье место занимает вот такого тойса. Да. Так что пока что не делайте тойсов. Если вы займете второе или третье место, то у вас получится тойсик. Ну, тойсик ли его животное. Да. нужно подписаться на мой канал, поставить лайк под это видео. Спасибо, мои няшки, поняшка. Поняшки, буду очень рада, если вы ста... Если вы поучаствуете в моем конкурсе.